Mě se Pavel Uj. Já advokátem v Čechii. Já se třebuji s ráznými e, nepravitelstvenými organizacími, které se zajímají zaštitu prav člověka. A dnes vám budu říct o mojím vzhledu na zaštitu prav člověka. Права человека считаются одним из важнейших ценностей европейской цивилизации. Практически все люди, с которыми вы общаетесь, будут соглашаться с тем, что права человека надо защищать. У каждого есть конкретное представление о методах защиты и философских основаниях, но они могут иногда идти в разрез, когда речь о конкретной форме их защиты. Фактическая субстанция прав человека обретает реальную форму в процессе их защиты. В этом процессе политическая теория и философская идея трансформируется в конкретную гуманную форму. Политическое общество, изначально народ, декларирует свою волю в защиту прав человека. Это фиксируется в Конституции, конституционном законе, Декларации прав или в любом другом виде правового политического соглашения. Сам факт декларации прав не бывает его фактической гарантией. Даже и Советская конституция 1936 года содержала в себе декларацию прав человека, но в действительности никакой защиты прав человека не было. За декларированную волю народа следует выполнять при помощи конкретных законов, конкретной структуры органов государственной власти, сформированными независимыми судами и их наполнением независимыми судьями. Дискуссию о том, какая должна быть защита прав человека, можно вести только в контексте конкретных условий их защиты и конкретных мероприятий. Теоретически можно сравнить Например, статью Конституции, защищающую конкретное право, например, свобода и равенство людей одного государства, к примеру, Франции, с похожей статьей Конституции другого государства, к примеру, Германии. Статьи 1 и 4 Французской декларации прав человека и гражданина звучат. Статья 1. Люди рождаются и остаются свободными и равными в правах. občanské rozdíly mohou se liš jen na občanské pořádce. Stát 4. Svoboda se v možnosti dělat vše, co nezáleží našemu druhému. Takéto vytvoření každého člověka většinou prav je záležitý jen těmi předměty, které občanské občany občanské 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 Предели эти могут быть определены только законом. Статьи 2 и 3 немецкого основного закона, отвечающие на тот же круг вопросов, звучат так. Статья 2. Каждый имеет право на свободное развитие своей личности в той мере, в какой он не нарушает прав других и не посагает на конституционный строй или нравственный закон. Каждый имеет право на жизнь и физическую неприкосновенность. Свобода личности ненарушима. Вмешательство в эти права допустимо только на основании закона. Статья 3. Все люди равны перед законом. Мужчины и женщины равноправны. Никому не может быть причинен ущерб или оказано предпочтение по признакам его пола, происхождения, расы, языка, его отечества и места рождения, его вероисповедания, его религиозных или политических взглядов. Сравнить эти тексты можно, но их сравнение дает свидетельство только об историческом контексте их принятия и о разных практиках написания правовых текстов а не о том, какая конкретная защита прав во Франции или Германии. Именно защиту можно обсуждать или сравнивать только, когда мы смотрим на фактические процессуальные действия и их исходы. Французские и немецкие тексты разные. В Великобритании даже нет похожего текста, потому что в этой стране нет написанной конституции вопреки тому, защита прав в этих странах на одном уровне. Когда народ решает выразить свою волю защищать права человека, это не результат или успех, это только начало. Начало сложного процесса формирования сложной системы, где права считаются всерьез. И конца этому нету, потому что борьба за их защиту бесконечная. a je principy zaštity prav člověka. Gavaria a principách my můžeme rozsmatřit zaštitu prav člověka přes dva podchody. Prvý je to analýz principů, na kterých strojí se gazodárstvom zaštita prav člověka. Principy, jak například rávenstvo před zákonem, rávný dostup k zaštitě, neprikasnouvenost prav, ich neočuždajemost i vzájemnou závislost. Rávenstvo před zákonem neoznačuje tolik, že vsi lidé, nezávisle na trase, tváři, kůži, pola, jazyka, religii, politických nebo jiných upevnění, národního nebo sociálního procházení a saslovnovo sozlovného nebo jiného položenia, mají rovnou dostup k právám a jejich zaštitě. Это также значит, что те, кто сами нарушают законы, имеют такие же сами права, пока их права не ограничены законом и конкретным решением или мероприятием, предпринятым по закону. Неприкосновенность ⁇ это принцип, который определяется определенным уровнем защиты и является нерушимым стандартом, где государство, общество не может уменьшить существующий уровень защиты прав. Образно говоря, нет дороги назад. Неотчуждаемость. Это значит, что никто не может отречься от защиты своих прав ни по своей воле, ни при помощи будь-каких действий, как это не может произойти по воле других. Каждый может свободно решать свои задачи, проблемы если защита прав задекларирована. Человек имеет выбор в момент, когда его права были нарушены. Подавать, к примеру, жалобу или нет. До этого момента он не может отказаться от своих прав. Фактические действия в защиту прав ведут к пониманию того, что защита возможна с применением определенных принципов, которые в теоретической концепции не имеют такое же самое положение, как выше упомянутые принципы, но они не менее важны. Это принцип пропорциональности и дискурсный характер защиты прав. Реализация общественных интересов сталкивается с интересами отдельных лиц. Действия органов государственной власти ограничиваются правами физических лиц процесс ограничения прав или свобод должен соблюдать принцип пропорциональности. Это значит, что ограничение прав или свобод не может быть сугово формальным. С этим также связан дискурсный характер защиты прав. Все эти процессы применения мер и ограничения прав должны быть обоснованы. Обоснование всех решений, мероприятий, подлежат рассмотрению в высших судебных инстанциях. Решения судов первых инстанций подлежат пересмотру в судах высших инстанций. Есть еще другой подход к рассмотрению принципов защиты прав. До сих пор мы говорили о принципах в отношении к государству или публичной власти. Но защиту прав можно рассматривать как задачу, которую определяют для себя граждане и общество несмотря на то, как к этому относится государство. Но следует признать, что главными системообразующими принципами, на которых построена каждая защита прав и свобод, это ответственность граждан за свою судьбу, стремление к свободе, желание помогать другим и стремление понять их уважение к разнообразию и отличиям работа над исправлением ошибок в публичной политике и политической власти, забота об общем пространстве и понимание того, что государство никогда не будет лучше, чем его граждане, возможности защиты прав. Самый главный миф, связанный с защитой прав человека, это представление о том, что защита прав Сугубо экспертный вопрос. Эта идея выходит из предположения, что процессы защиты прав сложнее юридические и судебные процедуры, которые не смогут понять рядовые граждане. Эта идея дает также неверное представление о том, что ответ на вопрос, было ли право нарушено, дают только юристы судьи. Это ошибка. Знание прав есть важная вещь, но не самая важная. Человек, который хочет поехать из одного города в другой, сам себе выбирает, куда и, так, и, и как туда поедет. Потом покупает билет или идет на своей машине, велосипеде или добирается туда пешком. Он сам выбирает и решает. Он может купить себе билет на поезд или на автобус, но это не означает, что ему нужно знать об устройстве двигателя, паровоза, или ему нужно быть лицензированным машинистом. Знать права ⁇ это важно. Надо, чтобы в системе были люди, которые знают право, а также люди, которые знают, как руководить локомотивом. No, každý, kdo putešestvuje takzvaně majet se zaštětoj prav, ne dolžný i to, i druhé. Jestli člověk ili grupa lidí štětají, že to pravo druhého člověka narušeno, ili narušeny jich pravá, to on ili ani magut vybírat jeden z několika variantů v dějství. V těch procesech nádo být uporným. даже если вы несколько раз потерпели неудачу. Повторение подобных действий ведут к давлению на систему, что приводит к медленным изменениям. Некоторые нарушения прав можно решать путем гражданского иска или против другого лица, или против государства, или против муниципалитета на некоторые нарушения прав, которые возникают в связи с политическими действиями, можно реагировать через реализацию политических прав. К примеру, можно составить петицию, провести политический митинг, писать письма разным политикам, обращаться к ним с просьбами о встрече, публиковать статьи в прессе и так подобное. Надо помнить, что участие граждан публичной политике так, также относится к правам человека. В данном случае также хорошо работает мобилизация большого числа граждан для оказания давления на политиков. Множество успешных исходов было достигнуто только через простое человеческое действие. В некоторых странах бывают волонтерские программы, которые путем тренингов и бесед устраняют причины дискриминации, неуместного поведения и других нарушений прав или интересов. Возможностей много. Разумеется, что разные варианты можно комбинировать. Никакое общество не строит защиту прав только на юридических процессах. Наоборот, юридические процессы бывают последним решением. Многие волонтерские или неправительственные организации анализируют ситуацию в области защиты прав человека и планируют процессы, целью которых есть изменение правил, законов или практик. Эти процессы сложные, требуют много времени, и система поменяется помедленно. Но не надо оставлять надежду на лучшее будущее. Следует работать над социальными отношениями – это наша ответственность. Сначала следует выявить системные причины, которые блокируют работу или плохо работают. Проблемы стоит категоризировать и проанализировать. Редко бывает так, что причины одни и те же. Обычно их много. Проблемы следует внести на публичную дискуссию. Одновременно следует начинать процессы, которые приведут к изменениям. Это могут быть разные политические активности и так подобное. В каждом сложном процессе бывает больше участников. Следует предпринимать попытки обсудить проблемы с каждой из заинтересованных сторон. Кто-то будет заинтересован в сохранении прежней ситуации и кто-то будет менее заинтересован в этом. Следует сконцентрироваться на том направлении, где изменения реальны. Говорить стоит со всеми и никого априори не считать абсолютным противником. В некоторых вопросах решения принимают представительские сборы. Потом надо говорить со всеми группами депутатов. Все это требует много времени. Вы можете объединиться с теми группами, которые разделяют ваши взгляды и ценности и уже совместно работать над стратегией. В то же время в публичной дискуссии следует указывать на нарушение прав, показывать на ошибки системы, предлагать решения. Если в конечном результате вы преуспеете в данном деле, то не забудьте коррумпировать тех политиков, которых вы убедили тем, что свой успех обозначите за их успехом. Ваша цель – не быть известным, популярным. Это привилегия политиков. Ваша цель – изменить систему, сделать так, чтобы она работала на благо человека. Изменение судебной практики не происходит случайно, а бывает результатом конкретного решения, который принудит судьи поменять нынешнюю практику. Те, кто стремятся изменить данную практику, ищут случай, случай нарушения прав человека и таким образом стремятся повысить шансы на успех. Это называется стратегическая литигация. Рано или поздно каждая инициатива или объединение узнает, что они не одни в мире, и начинает сотрудничество с другими группами, с похожими идеями. pro vytvoření společných cílů. Vyvíjí netechniky, vytvoření zkušeností a vyvíjí strategické koalice. Tento proces často se vytvoří jen v rámci jednoho specializace. V zemích, které v příliš nepořádku se vytvořují v procesu transformace demokratického světla, je typická fragmentace vývoje v pořádku pravděpodobných člověka tě, kdo zanímají se pravámi etnických jeli nacionálních měnšest, ne se ekologie. Tě i tě ne se právami sexuálních menšin. I vše ničeho neznají o sociálních právách jeli a rávenství palov. Strany, kde na protižení desetí existují dvěžení za práva člověka, mají tradici, tam panímají principy solidárnosti, kde vše aktivisti cítí sebe částí одного большего движения за права человека. Горизонтальные отношения в этом движении дают мощный положительный эффект и обмен знаниями и умениями более интенсивнее. Очень часто разные организации поддерживают друг друга, по крайней мере, на символическом уровне. Конечно, в этом движении разные люди имеют разные мнения, но дискуссия и плюрализм мнений есть знаком демократии. Поэтому действия, направления на защиту прав человека стоит рассматривать как один сложный процесс. Надеюсь, что и мы дождемся того момента, когда в наших странах будет признан факт того, что права человека неделимы и взаимозависимые, и мы это увидим. nepasředstvino v aktivných děstvích na zaštitu prav člověka.